В этом видео я съезжу в магазин, чтобы найти что-нибудь. Попробую что-нибудь разобрать, чтобы что-нибудь потом собрать. И проверим, поможет ли эта штука от дождя или нет. Как-то так звучала она во время дождя. Согласитесь, ночью не очень-то. Нашел я, короче, в магазине вот такую штуку. Вибропласт называют его. Сейчас посмотрим. Так, ну давай что-нибудь разберем. Отгинаем отливчик, чтобы хорошо выходил. Откручиваем пару саморезиков. Наклеиваем кое-как, снимая бумажечку. Перед этим я, конечно, все протер. Хорошо подготовил. Все сделал идеально. Вспоминаешь, что где-то видел, как крутые дядьки греют феном поверхность перед тем, как наклеивать? Ну, ты вспоминаешь это в последний момент, и поэтому на всякий случай греешь после. Естественно, выпендриваешься перед женой, показывая, какой ты умный у нее красавчик. Быстренько ставишь все это назад, пока не поломал чего-нибудь. Естественно, ничего не влезает, потому что ты залепил все шумоизоляцией. Понял, исправил. Закрутил обратно саморезики, пока не потерял. Кое-как, кое-чем забил обратно отлив. Чуть поковырялся. Вспомнил мультик из детства. И так сойдет. Постучал. И давай быстренько заметать следы.